Хрена лысого купим. Чтобы всегда быть в центре важных событий и не попасть под влияние российской пропаганды, подпишитесь на наш канал. Разоблачаем фейки вместе. Неужели свершилось? Соловьев признал, что они совершенно не были готовы к этой войне. Более того, не готовы даже сейчас, потому что современное оружие в России так и не появляется. Они, по словам Соловьева, воюют легендарным, но не современным оружием, которое больше не соответствует новым реалиям боевых действий. Он заявил, что они разрушили свою страну, промышленность и армию в 90-е годы. Поэтому бедному Путину пришлось со всем этим разбираться. И как видим, за 25 лет так и не разобрался, что признает даже сам Соловьев. Мы 90-е годы уничтожали свою промышленную базу, с радостью закупая все, что могли, и считали, что это правильный путь, что так и надо делать. Если бы к нам пришел вот такой Трамп в середине 90-х, мы бы в начале 2000-х весь мир на одном месте крутили в плане нашей фантастической промышленной мощи. Но группа подонков, называемых олигархов, и купленные ими чиновники, а зачастую это люди неотличимы в 90-е годы, делали все, чтобы центры прибыли были в тех местах, где их сейчас лишили собственности, где над ними издеваются все как может. Те, которые думали, что они что-то понимают в экономике, понимали только в воровстве. По его словам, никто не хотел развивать свое отечественное производство. Они верили, что просто смогут купить все необходимое у других стран. И вот Путин решил, что России это не нужно, ведь санкции и мировая изоляция ему больше по душе. Поэтому приходится довольствоваться тем, что изобрели при Союзе, или закупать хоть что-то у таких же стран изгоев абсолютно идиотическая формулировка наших экономических гуру того времени, которые говорили, ну мы там будем на углеводородах сидеть, продавать все, что надо, и все, что надо, потом купим. Хрена лысого купим. Поэтому все эти догматические представления об экономикс, а не о народном хозяйстве, привели Россию к тому состоянию, когда в начале 2000-х годов Путину досталось такое, что воевать нечем и неким, Хотя армия гигантская, а людей способных и могущих воевать мало. Он признал, что Россия так и воюет устарелым оружием, ведь до новых разработок они еще не доросли. Но это не главная проблема. Судя по жалобам зетников, можно сделать вывод, что эта война на самом деле никому не нужна, и победы власти особо не желают. Ведь не то, что за три года, за 11 лет войны с Украиной они так и не смогли наладить свое производство вооружения. Поэтому в ход идет большое количество мужчин-мигрантов, желающих получить гражданство пор чем мы воюем? Мы воюем легендарным оружием, а надо современным. Когда мы воспроизводим раз за разом образцы советской военной техники, и не можем сделать на самом деле то, что нам надо, вот отойти от короткого артиллерийского к длинному и точному. А это значит, что люди, которые должны принимать эти решения, должны опираться на науку и технику, которые должны обслуживать гигантский военный заказ, которого не было. Сейчас мы сделали один из лучших пистолетов, ну реально великолепный пистолет Лебедева. Только мы производим его в количествах, которые ничтожны. Но если вы не можете его произвести в нужном количестве, их должны производиться не тысячи и десятки тысяч, а миллион штук. При всем уважении, сделали? Передайте. Должен быть единый военно-промышленный комплекс, понимающий гибкие, передающие задания. Нам надо наращивать объемы, нам надо строить новые пороховые заводы, нам надо наращивать военную науку. Нам надо не с придыханием говорить об, о наших оружейниках, а брать все лучшее, что есть у нас в частном секторе, тиражировать, помогать. Мы делаем оружие под что? Под боеприпас, который уже устарел. При всем уважении, там, 5.45, 7.62, это оружие прошлого. Какой должен быть боеприпас в нового времени? Какой это должен быть калибр? О чем он должен быть? Профессионалы должны сказать. И они знают, они понимают, но они не могут его выпустить, потому что как только выпустишь, тебе надо быть в определенном количестве. Тебе надо ставить не по ленд доставшиеся станки, стоящие в абсолютно старых корпусах, где у тебя непонятно каким образом, непонятно какого качества производится БК времен Советского Союза с передыханием. А должны стоять линии, которые выплевывают сотни миллионов штук, миллиарды этих самых патронов, когда ты вообще не задумываешься. Зараз у нас на зв'язку буде Дмитро Єпрімов, експерт Української асоціації китайських знавців, доцент кафедри міжнародних відносин Національного університету києво могилянської академії. Вітаємо пана Дмитра. Добрий вечір. Ну, і ми продовжуємо тему торгівельної війни. Ми її досить детально розібрали в першій годині нашої програми за Арсенієм німецником, але не зупинялися ось на темі Китайської народної республіки. Оцієї фактично торгівельної війни, яка вже розпочалася між Вашингтоном і Пекіном, коли у відповідь на мита Дональда Трампа. Накладені на Китай, Китай запровадив е дзеркальні мита, фактично не погоджуючися з необхідністю якихось перемовин з Сполученими Штатами, принаймні до того моменту, як обидві країни не будуть на рівних в економічних своїх взаєминах. Наскільки, пане Дмитро, можна вважати, що ця війна може призвести до якихось приголомшливих наслідків для світової економіки, і взагалі для китайсько-американських взаємин? Ну Давайте почнемо з цитати Дзіньпіна, з мудрості китайського народу, да що китайська економіка це океан, а не маленький прудік, і всі річки світу стікаються в цей великий океан. Вона приблизно так виглядає, і що каже Китай про цю ситуацію, він демонструє певну впевненість на загал, що він готовий, що він буде тримати виклик, і що він не боїться. Скажімо, захищати себе симетрично. Більше того, от із тих заяв, які лунають в Китаї, випливає, що політбюро і центральний комітет партії точно були заздалегідь, знали про цю ситуацію, були готові до неї, вживали там укріплюючих заходів і тому подібне. Тобто, станом на зараз вони кажуть, що у них сформований резерв, надійний тил, у них є. Свобода певних політичних і економічних кроків для того, щоб захищати себе. Ну, в принципі, це і так е, виглядає, що у них є певна можливість себе боронити. Наприклад, що вони кажуть, у них на цей рік запланований більший ніж зазвичай дефіцит бюджету, що вони також виходять на. Е, Ринки позичкового капіталу у Великій Британії, не в США, як раніше а тепер Лондон, є привабливим майданчиком для китайських державних облігацій. Вони, хоча в той же час Fitch понизив їм кредитний рейтинг з А плюс на А мінус, тобто йде певна така адаптація, але китайці кажуть, що у них це гаразд, що вони диверсифікували свою зовнішню торгівлю. І за минулі там 5-7 років частка США впала на 2-3% в їхньому експорті. А от частка інших регіонів, наприклад, в першу чергу, країн Асіан, а також країни, які приймають участь в ініціативі Китайській один пояс один шлях, вона зросла. Вони кажуть, що все буде гаразд, що вони. Готові тримати удар і там так мовити не бояться його. Більше того, закликають інші країни приєднуватися до Китаю в боротьбі проти США. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.